Всем привет, это канал АвтоСупер. Сегодня на автомобиле Lada Granta будем менять моторное масло. Пробег на Гранте 10 066 километров. Залито с завода. Масло у нас будет новое. Это Magnum Ultratec от фирмы Роснефть. 5В40 API SNCF 4 литра. И масляный фильтр фирмы СКТ SM101. Для начала отворачиваю крышку заливки масла в двигатель. Потом отворачиваем пробку с поддона двигателя и снимаем фильтр масляный. Чтобы отвернуть пробку, нам понадобится ключ на 17. Предварительно пробку обстукиваем медным молоточком, чтобы она легко стронулась. Заканчивается сливаться масло. Осталось уже немного. Теперь будем отворачивать масляный фильтр. Вот здесь у нас расположен. Попробуем от руки, если не получится, то специальным ключом для фильтра. От руки масляный фильтр открутить не получилось. Воспользуемся специальным таким цепным ключом. Сняли фильтр старой фирмы Livny. Масляный фильтр у нас фирмы СКТ SM101, артикул у него. Аналог это фильтр MANO W914/2. Такая у нас упаковочка. Открываем. Вот. На крышке фильтра присутствует тиснение СКТ, дата изготовления. Вот такая у него защитная пленочка есть. Уплотнительная резинка на фильтре лежит ровно. Имеется вот маркировка желтая на резиночке. Инструкции. Залили в корпус фильтра немного масла, смазали резинку. Сейчас будем... Масло слилось. Теперь будем аккуратно заворачивать пробку, сливное отверстие. И затянем ключом. Сейчас осталось залить двигатель моторное масло. Объем двигателя где-то масла 3,5 литра. Вот, проверяется по щупу. До уровня максимум будем заливать. Завели двигатель. Масло залито около 3 литров. По щупу максимум. Пробег 10 066 у нас. Сейчас у нас 12 августа 2022 года. На этом у нас все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, смотрите наши новые видео. Всем пока, всем удачи.